Господь, свет мой и спасение мое, кого мне бояться? Господь, крепость жизни моей, кого мне страшиться? Ибо Он укрыл бы меня в скинии своей в день бедствия, скрыл бы меня в потаенном месте селения своего, вознес бы меня на скалу. Псалтырь 27:1-5. Я взыскал Господа, и Он услышал меня, и от всех опасностей моих избавил меня. Псалтырь 34:4. Бог нам прибежище и сила, скорый помощник в бедах, посему не убоимся, хотя бы поколебалась земля, и горы двинулись в сердце морей. Пусть шумят, вздымаются воды их, трясутся горы от волнения их. Псалтырь 46:1-3. Когда я в страхе, на Тебя я уповаю, в Боге восхвалю я Слово Его, на Бога уповаю, не боюсь, что сделает мне плоть. Псалтырь 56:3-4. Не убоишься ужасов в ночи, стрелы, летящие днем, язвы, ходящие во мраке, заразы, опустошающие в полдень. А слушающий меня будет жить безопасно и спокойно, не страшась зла. Притчи 1:33. Когда ляжешь, спать не будешь бояться, и когда уснешь, сон твой приятен будет. Притчи 3:24. Скажите робким душой, будьте тверды, не бойтесь. Вот Бог ваш, придет отмщение, воздаяние Божие. Он придет и спасет вас. Исайя 35:4. Не бойся, ибо я с тобою. Не смущайся, ибо я Бог твой. Я укреплю тебя и помогу тебе, и поддержу тебя десницею правды моей. Исайя 41:10. Не бойся их, ибо я с тобою, чтобы избавлять тебя, сказал Господь. Иеремия 1:8. Мир оставляю вам, мир мой даю вам, не так, как мир дает, я даю вам. Да не смущается сердце ваше, и да не устрашается. Иоанна 14:27. Потому что вы не приняли духа рабства, чтобы опять жить в страхе, но приняли духа усыновления, которым взываем «Абба, Отче». Римлянам 8:15. А как дети причастны плоти и крови, то и Он также воспринял оные, дабы смертью лишить силы имеющего державу смерти, то есть дьявола, и избавить тех, которые от страха смерти через всю жизнь были подвержены рабству. Евреям 2:14-15. Имейте нрав не серебролюбивый, довольствуясь тем, что есть, ибо Сам сказал: «Не оставлю тебя и не покину тебя». Так что мы смело говорим: «Господь мне помощник, и не убоюсь, что сделает мне человек». Евреям 13:5-6. В любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх,